нас, как в доброй сказке. Весь гутон дождь и серпантин, под мерцание огоньков бенгальских, тихо тает и станкот, как ты. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок. Сказку слушайте, ребята, все встречайте Новый год. Три девицы по сном, или поздно, почему? Как бы я была царицей, я в любое время года занималась только модой. По своей фигуре тонкой займела три дубленки, мини, макси, что покруче, а духи лишь только Гуччи. Как бы я была царицей, говорит ее сестрица, женишка в себе нашла, дом огромный с мезонином, возле дома тополя и ковры, и пианино, в горке, чтобы хрусталя, мебель польская на кухне, вещи супер-пупер, если кошелек от денег пухнет, 600-й Мерседес. Вот ты краса, девица, чем была бы ты горда, что б ты сделала тогда? Я бы батюшку царя берегла бы и любила, с ним бы рядышком сидела, на него бы век глядела. Час полночный приближался, топот по двору раздался. Ходят пять богатырей, пять румяных усачей, снеги ходят на подвод. Тут Кощей и Водяной, старый, толстый и хромой, Колобок, волчище злой, кот и чёрный прицепят. Все умны, скромны, приличны, и одеты все отличны. Каждый знатный кавалер, что нам повезет теперь? Раз, два, три, четыре, пять, женихов не сосчитать. Да, конечно, Водяной, старый, толстый и хромой, но зато в руках вся власть, рыбам правда донеслась. Все указы раздает, воли только не дает. Может, с лешим обвенчаться, добрый малый друг лесов, звонких птичьих голосов, и поэзии любитель, и футбольных матчей зритель. Обожает все бродить, чаще леса заводить, и про то, что ни кола и ни хаты не имеет, только сладко петь умеет. Где, на что я стану жить? Горько плакать и тужить, но уж нет, не стану я. Лучше воля, но своя. Вот Кощей всегда богат, дорогой на нем халат. Если на злате серебре, путешествует везде. Только скуп Кощей всегда, даже талая вода. Вся учету подлежит, та, что по весне бежит. И занудством он страдает, вся округа это знает. Что за зверь ты, что за рыба, либо фрукт, овощ, либо ты лягушка или рак? Колобок им в ответ: вы в своем уме или нет? Зачем съел, когда катился по лесам и по домам? Загорел и закалился, стал я твердый, как скала. Может, волком пригодится? Промяукал важно кот. У него огромный глаз. Так, подожди. Стоп. Деньги есть, и внешний вид никого не оскорбит. У него огромный глаз, это раз. И большая голова, это два. И клыки торчат, смотри, это три. В общем, вы не как бару, убирайтесь по добру. Женихи, поворотись. Восвояси удалились. И согласно все опять стали жить да поживать. За окном заря проснулась, помигнула, улыбнулась. Разошлись все по домам, современным деревам. И мечты, как звезды с неба, не попросят утром хлеба. Знать бы цену тем мечтам было проще, может, нам. Быстро сказка говорится, а несчастье долго длится. Может, кое-каким девицам эта сказка пригодится. Я